На Донбассе снова потери среди наших военных. За последние сутки двое погибших. Еще два бойца получили ранения, выполняя боевое задание. А двое их коллег оказались на больничных койках из-за халатного обращения с оружием. Об этом сообщает штаб операции Объединенных сил. Со своей стороны боевики не прекращают огонь. Противник 6 раз обстреливал позиции наших бойцов. На Донецком направлении использовали оружие запрещенного калибра. Під час обстрілів позицій об'єднаних сил окупанти застосували міномети 82-го калібру, озброєння БМП, гранатомети та стрілецьку зброю. Для подавлення вогневих засобів противника застосовувалися наявні вогневі засоби. Втрат на цьому напрямку не допущено. В районах Зайцеве та Південне противник застосував міномети калібру 120 та 82 мм.